Вітаємо вас з перемогою. Перший тайм непростий для вашої команди. Як оцінити дії зі сторони? Ну, якщо чесно, то велике дякую Дену. Він виручив неоднократно. Ну, якби, как бы установка тренера була відбиратися ззаду і вибіжати в хорошу контратаку. В принципі, ми це зробили. Ребята молодці. Як проходить процес вашого відновлення реабілітації? Всі хвилюємося за вас. А, ну, що вже скоро повернуся. Пройшла операція, достаточно все успішно, як говорить врач. Ну, з понеділка починаю реабілітацію, роботи з реабілітологом, і скоро повернувся. Скажете по альтернативі? Ось молодих хлопців серйозно спрацювали вже порівнянні з першого половини чемпіонату. Гра з серевітом показова була сьогодні класний матч. Видали. Ну, как бы в начале сезона, когда мы все собрались, как бы, я подошел к тренеру и говорю, ну, как, бы, как, как мы будем играть? Он говорит, ну, не переживай, говорит, до Нового года мы все игры поиграем, говорит, а дальше все пойдет хорошо. Ну, как это и показывает, то есть, была проделана очень большая работа, практически ежедневные были тренировки, и это дало свой результат. Браво тренер, браво команда, все набирают и как бы прогрессируют. Знаем, а вы занимаетесь тренерской деятельностью, так само, чи не плануете изменить на какого-то Нет, конечно же нет, Николай Петрович. Я только могу быть у него помощником, но никак не, не поменять. Его опыт во всем, это, это величайший человек. Можно хвалеваться, да? Что-что? Он может не да, безусловно, нет. Я могу только вратарей потренировать, разве что максимум. И все. Дякую. Спасибо, спасибо за позволение.